Глава 111. Божественный отбор. Похоже, вы оба заметили разницу. С предыдущей картой, казалось бы, не было никаких проблем, но на ней не были представлены ни одни из основных водоемов острова. И это потому, что эти водоемы не отмечены на картах, продаваемых публично. Напротив, я отметил все основные водоемы, которые мы проезжали по пути сюда, на этой обновленной карте, объяснил Ханли с улыбкой. Услышав это, все повернулись, чтобы еще раз внимательно посмотреть на карту. И действительно, как и заявил Ханли, предыдущая карта, предоставленная Змеем 8, была довольно подробной, но на ней было отмечено очень мало водоемов, и даже те, которые были отмечены, были всего лишь небольшими реками и озерами. До этого внимание всех было приковано к городам, поэтому никто этого не заметил. В течение этих нескольких дней я собирал информацию о географической среде острова во всех городах, которые мы посетили. В частности, я разыскивал все старые карты, которые только мог найти, и в конце концов мне удалось найти некоторую информацию, связанную с этими основными водоемами, сказал Ханли. Затем он снова вытянул вперед палец, и на определенных участках карты, изображенной на световом экране, появилась серия больших рек. Увидев это, выражение лиц всех немного изменилось. Из-за ограниченного времени это вся информация, которую мне удалось собрать о крупных водоемах. Теперь, когда все это разложено перед вами, я уверен, что вы тоже заметили, что все города Красной Луны, через которые мы проезжали, и некоторые другие крупные города расположены рядом с крупными водоемами. Это то, что мы лично видели в последние несколько дней, поэтому мы можем подтвердить, что это правда, объяснил Ханли. Все вспомнили города, которые они посетили за последние несколько дней, и действительно, все они находились в непосредственной близости от большой реки или озера, как и город Красной Луны, в котором они сейчас находились. Но это же ничего не значит. Строительство городов вблизи крупных водоемов имеет много преимуществ, и это, конечно же, не уникальная особенность городов Красной Луны на этом острове, возразил Змей-13. Это правда, но с помощью заклинания, которое я наложил на владельца книжного магазина в этом городе, я узнал от него, что все изображения, изображающие крупные водоемы острова, строго запрещены во всех книгах, продаваемых на острове, и этот приказ был отдан самим Гун Шухуном. «Ясно, что он что-то скрывает», — сказал Ханли. Змею 13 нечего было возразить. Я не знаю, почему Гун Шухун это делает, но, глядя на все крупные водоемы, которые уже отмечены на карте, они сходятся в этой точке, продолжил Ханли, указывая на город на карте. Этот город был ничем иным, как городом Красной Луны провинции Кун. Это всего лишь предположение. Можешь ли ты быть уверен, что Гун Шухун находится именно там? Скептическим голосом спросил Змей-25. Конечно, я не могу быть уверен, но разве не лучше сначала взглянуть туда, чем продолжать совершенно бесцельные поиски? По крайней мере, у нас там будет немного больше шансов, ответил Ханли. Змей-25 открыл рот, как будто хотел возразить Ханли, но не смог подобрать слов. Это очень логично. Если бы ты не сделал это открытие, мы бы все еще были в полном неведении, восторженно сказал Змей-9. Объединив усилия со всеми остальными членами гильдии, он всегда чувствовал себя уступающим Змею-8, и он был очень рад, что наконец-то одержал своего рода победу над Змеем-8 и его группой. Я полностью согласен с предложением собрата Даоса Змея-15. Если мы действительно пойдем и будем обыскивать все города Красной Луны один за другим, то Гун Шухун, скорее всего, уже будет предупрежден задолго до того, как мы до него доберемся, и он спрячется где-нибудь еще, где мы не сможем его найти. Мы действительно должны поблагодарить собрата Даоса Змея-15 за это открытие, сказал Змей-16. Вы слишком добры, товарищи Даоса. Я просто случайно наткнулся на это открытие, сказал Ханли со скромной улыбкой. Подумав немного, Змей-8 заявил: теория собрата Даоса Змея-15 очень убедительна. Отправляемся в провинцию Кун. Однажды ночью, несколько дней спустя. Две полосы света промелькнули в ночном небе над обширной равниной, а затем спустились на окраину леса внизу. Две полосы света исчезли, открыв пару летающих ковчегов, и группа Ханли спустилась вниз в своих звериных масках. Впереди город Красной Луны провинции Кун. Похоже, в этом городе тоже проходит паломничество, сказал Змей-8, указывая вперед. Ханли посмотрел в том направлении, куда указывал Змей-8, и увидел огромный ярко освещенный город, стоящий в ночи примерно в 10 километрах от них. Город был освещен малиновыми огнями, которые также окрасили облака в ночном небе над ним в тот же цвет, представляя собой довольно своеобразное зрелище. Этот город также был окутан синим световым барьером, но под влиянием малиновых огней синий световой барьер приобрел темно-красный оттенок. Это огромный город. Похоже, есть вероятность, что именно здесь прячется Гун Шухун, размышлял Змей-9, осматривая город перед собой. Давайте не будем больше медлить. Как и в прошлый раз, давайте все воздержимся от использования нашего духовного чувства, насколько это возможно, после входа в город, сказал Змей-8.
Змей-9, естественно, предпочел проигнорировать эти приказы, а все остальные молча кивнули в ответ. Спустя несколько мгновений все приняли маскировку, используя свои маски, и надели черные плащи, которые позволяли им слиться с ночью. После этого они в тишине приблизились к городу Красной Луны. В этот момент 4 городских ворот были широко открыты, а главные дороги, ведущие к площади в центре города, были уставлены красными фонарями, которые освещали весь город так же ярко, как днем. По официальным дорогам за городскими воротами шли тысячи людей, и они быстро спешили к городу. Все они приехали в город Красной Луны, чтобы принять участие в паломничестве, но все они немного опоздали по той или иной причине. Хань Ли и остальные разделились на 2 группы, а затем присоединились к толпе, чтобы войти в город через ворота. Хань Ли, Змей-9 и Змей-16 вошли в город через южные ворота, а затем последовали за потоком толпы к центру города. Атмосфера в городе была довольно торжественной, и все вели себя очень тихо, молча двигаясь к центру города со скрещенными на груди руками. Только приблизившись к центру города, можно было услышать звуки какого-то странного пения, и тройка Хань Ли чувствовала, как будто слышит звук постоянно разбивающихся волн, отдающихся особым ритмом. В этот момент на гигантской площади в центре города и на близлежащих главных улицах уже собрались миллионы людей. В результате, дойдя лишь до середины южной главной дороги, тройка Хань Ли не смогла продвинуться дальше. Таким образом, к большому огорчению многих людей вокруг них, они были вынуждены протискиваться сквозь толпу к площади в центре города, как 3 угря. Однако, поскольку большинство людей здесь были смертными, и все они были заняты пением молитв, их действия не привели к никаким ссорам. Таким образом, они смогли медленно протиснуться на площадь, и хотя они все еще не были в центре площади, они были не так уж далеко. Хань Ли был довольно высоким человеком, поэтому ему нужно было лишь слегка поднять голову, чтобы увидеть центр площади, где находилась огромная статуя высотой более 300 метров. Было неясно, из-за материала статуи или из-за фонарей вокруг нее, но вся статуя была кровавого цвета, что представляло собой довольно нервирующее зрелище. В воздухе перед грудью статуи парили 7 фигур в синих одеждах, на груди каждой из которых был вышит багровый полумесяц. Под светом фонарей и на фоне статуи эти фигуры казались божествами, и все они излучали своеобразную ауру. Однако, если говорить об их уровне культивации, то ни один из них на самом деле не был таким уж выдающимся. Седовласый старик в центре группы был культиватором поздней стадии Великого Вознесения, но кроме него, все остальные были только на стадии интеграции тела. Однако для всех людей внизу, самые сильные из которых были всего лишь культиваторами стадии формирования ядра, они ничем не отличались от возвышенных божеств. Как и все миллионы верующих, собравшихся внизу, эти 7 тоже пели те же молитвы с чрезвычайно благоговейным выражением лица. Пока Хань Ли оценивал 7 культиваторов в синих одеждах, в его голове внезапно раздался голос Змея-16. «Может, нам их убрать?» Он повернулся и увидел, что Змей-9 тоже смотрит на него с довольно нерешительным выражением лица. Как раз в этот момент луна достигла своей высшей точки в ночном небе, и звук молитв вокруг постепенно стих. Седовласый старик в небе медленно повернулся, окидывая взглядом площадь, как правитель, смотрящий на свой народ. Только благодаря бесконечному милосердию святого владыки мы все можем стоять здесь сегодня. Те из вас, кто наиболее предан святому владыке, будут избраны для высших почестей. Божественный отбор скоро начнется, настало время посвятить свои молитвы святому владыке и молиться об избрании. Как только его голос стих, из толпы тут же раздалась волна оглушительных приветствий, но вскоре ликование утихло, и все с надеждой смотрели вверх, сложив руки перед собой в молитве. Чтобы слиться с толпой, тройка Хань Ли сделала то же самое. Как раз в этот момент площадь слегка содрогнулась, как будто активировался какой-то древний массив, и в окружающем пространстве поднялась очень своеобразная аура. Хань Ли слегка опустил голову и посмотрел сквозь щели в толпе на землю, а в его глазах вспыхнул синий свет. В результате он обнаружил, что серия сложных узоров, невидимых невооруженным глазом, внезапно засветилась, и они переплетались друг с другом, простираясь во всех направлениях. Сразу же после этого по всей площади в небо внезапно взметнулись сотни столбов багрового света, охватив одного за другим жителей города Красной Луны. Хань Ли посмотрел на столбы багрового света, и увиденное его несколько озадачило. Люди, охваченные столбами света, не только не паниковали, но и были вне себя от восторга, а некоторые даже безудержно плакали от радости. Если рядом с ними были друзья или родственники, то все эти близкие тоже были вне себя от радости, и даже те, кто не был знаком с теми, кого охватили столбы света, смотрели на них с восхищением и завистью в глазах. Хань Ли с недоумением посмотрел на Змея-9 и Змея-16 и обнаружил, что они так же озадачены, как и он. В конце концов, ничего подобного никогда не происходило ни в одном из предыдущих городов Красной Луны, которые они посетили.
Внезапно Ханьли осенило, и он передал свой голос Змею-9 и Змею-16, задав вопрос: «Может быть, это те люди, которых избрал так называемый Святой Владыка?» Подумав немного, Змей-9 ответил: «Скорее всего, так и есть. Если мы последуем за этими людьми, возможно, нам удастся узнать больше информации о Гуншухуне. Проблема только в том, что мы не знаем, куда этих людей отвезут». Ханьли улыбнулся и ответил: «Для этой проблемы есть простое решение. Телепортируются люди всех демографических групп, поэтому кажется, что процесс отбора совершенно случайный, но на самом деле это не так». Глава 112. Подсказки. Услышав слова Ханьли, Змей-16 тут же обратил внимание на людей, которых телепортировали, и быстро воскликнул: «Похоже, все эти люди либо низкоуровневые культиваторы, либо обладают духовными корнями, верно? Ты предлагаешь нам тоже притвориться низкоуровневыми культиваторами, чтобы нас телепортировали вместе с ними?» — спросил Змей-9. «Именно. Учитывая наши силы, я уверен, что мы без проблем сможем сойти за низкоуровневых культиваторов», — ответил Ханьли. «Место, куда нас телепортируют, может быть как-то связано с Гуншухуном. Стоит ли нам сообщить об этом Змею-8 и остальным?» Немного нерешительно спросил Змей-16. «Пока мы только проникаем в их ряды. Давайте подождем, пока не сделаем настоящее открытие, прежде чем связываться с ними», — холодным голосом ответил Змей-9. После этого он поднял руку и слегка постучал пальцем по своему лбу, после чего от его тела мгновенно начали исходить невидимые колебания. Его измененное лицо нисколько не поменялось, но его аура быстро менялась, в мгновение настроившись на среднюю стадию заложения основ. Ханьли и Змей-16 тоже немедленно последовали его примеру, настроив свои ауры на стадию заложения основ. После этого они терпеливо ждали, когда из-под их ног появятся такие же столбы красного света. Однако прошло несколько минут, и за это время вокруг них продолжало подниматься все больше и больше столбов красного света, но к ним не применялось такое же обращение. «Почему нас не телепортировали? Может быть, ты ошибся в своей оценке, и этот божественный отбор на самом деле является случайным процессом?» — скептически спросил Змей-9. Ханьли немного подумал о ситуации, прежде чем ответить: «Наберитесь терпения и продолжайте ждать. Если нас не телепортируют даже после окончания процесса божественного отбора, тогда нам просто придется выпустить наше духовное чувство на небольшую площадь, чтобы исследовать». Услышав это, Змей-9 больше ничего не сказал, но начал осматривать свое окружение. Как раз в этот момент под его ногами внезапно поднялся столб красного света, охватив его, и все вокруг тут же обратили на него внимание. Прежде чем он успел что-либо сделать, свет исчез, и он тоже исчез с места. Из толпы вокруг него тут же раздались слова похвалы и зависти. Однако вскоре рядом появились еще два столба красного света, которые в мгновение телепортировали еще двух человек. Этими двумя людьми, естественно, были никто иные, как Ханьли и Змей-16. Ханьли почувствовал, как весь мир закружился вокруг него, и он невольно покачнулся на месте, прежде чем снова появиться совсем в другом месте. Он быстро огляделся и обнаружил, что все еще окружен бесчисленным множеством людей, а Змей-16 стоит неподалеку с озадаченным видом, в то время как Змея-9 пока нигде не было видно. В этот момент они находились в огромном подземном дворце, который был настолько переполнен людьми, что невозможно было разглядеть стены дворца. Единственное, что было видно, это потолок над толстыми каменными колоннами, стоящими неподалеку. С каждой из каменных колонн свисала серия больших жаровин, и было неясно, что в них горит, но они не выпускали дыма, и внутри было видно только багровое пламя. В то же время в окружающем пространстве непрерывно появлялись вспышки красного света, когда один за другим в подземный дворец телепортировались смертные и низкоуровневые культиваторы. В отличие от торжественной атмосферы на площади, здесь было гораздо шумнее. Все люди, которые были телепортированы в это место, казалось, не могли сдержать своего волнения, и они с нетерпением оглядывались, стоя на цыпочках. Кроме нескольких культиваторов, стадии заложения основ и конденсации ЦИ, все люди вокруг Ханьли были смертными, поэтому внезапная телепортация сюда казалась им божественным чудом, и все они начали благоговейно читать свои молитвы. Соединенные голоса их молитв разносились по всему подземному дворцу, заставляя его непрерывно гудеть. По какой-то причине Ханьли охватило гнетущее ощущение, когда он слушал эти молитвы. Однако это чувство задержалось лишь на короткое время, прежде чем исчезнуть, но в спертом воздухе сохранялся стойкий запах крови, который никак не хотел рассеиваться. Его брови слегка нахмурились, когда он опустил взгляд и обнаружил, что все плиты синего камня, которыми был вымощен пол, были окрашены в такой темный оттенок красного, что он начинал напоминать черный. Казалось, что это тот тип цвета, который мог возникнуть только от регулярного пропитывания кровью.
Подумав об этом, Хань Ли невольно вспомнил инскую почву, которую он обнаружил под каменными плитами под городом Красной Луны провинции Лань, и при этой мысли его брови нахмурились еще сильнее. В этот момент Змей-16 с трудом протиснулся сквозь толпу, подошел к нему сзади и тихо спросил: «Ты что-нибудь нашел? Я думаю, что, возможно, нашел некоторые зацепки, но пока не могу быть уверен». «Давайте сначала разыщем собрата Даоса Змея-9», — ответил Хань Ли, покачав головой. После этого он передал свой голос Змею-9, спрашивая о его местонахождении. Благодаря их общению он узнал, что Змей-9 был телепортирован в место, довольно далеко от них, ближе к центру подземного дворца. Таким образом, им двоим пришлось протискиваться сквозь шумную толпу, вызывая по пути немало гнева и недовольства. Чем ближе они подходили к центру подземного дворца, тем сильнее становился запах крови в воздухе и тем темнее становился оттенок красного на каменных плитах под их ногами. К тому времени, как они добрались до центра подземного дворца, цвет земли почти превратился в темно-фиолетовый. Хань Ли поднял взгляд и увидел впереди статую высотой более 9 метров, и на ней был изображен никто иной, как Гун Шухун. Рядом со статуей находилась каменная платформа размером около 30 метров, которая лишь слегка выступала над землей. Платформа была совершенно пустой, за исключением невысокого, но чрезвычайно мускулистого мужчины. Мужчина был одет в пурпурную мантию, а на груди у него был вышит узор в виде багровой луны. Его глаза были полузакрыты, а аура сдержана, но Хань Ли чувствовал, что он ложный бессмертный. Хань Ли и Змей-16 подошли к краю платформы, после чего взгляд первого на мгновение задержался на ложном бессмертном, а затем он повернулся, чтобы посмотреть за статую. В том направлении из толпы также протиснулся кто-то, и это был никто иной, как Змей-9. Он, естественно, тоже заметил Хань Ли и Змея-16, но как раз когда он собирался подойти к ним, ложный бессмертный внезапно поднял голову и вкратце осмотрел свое окружение. Спустя несколько мгновений мужчина отвел взгляд и посмотрел прямо перед собой, начиная говорить. Как только его голос раздался, весь шум в округе тут же прекратился, и весь подземный дворец погрузился в тишину, когда все обратили свое внимание на него. Атмосфера во дворце стала довольно торжественной, и Змей-9 тоже остановился и посмотрел на ложного бессмертного. Церемония божественного отбора уже завершена. Все вы были избраны святым владыкой как его самые преданные последователи, честь, которой нет равных, заявил мужчина. Услышав это, все тут же разразились восторженными криками. Хань Ли огляделся и обнаружил, что в округе больше не появляется красный свет, что указывает на то, что больше людей не телепортируются во дворец. Ложный бессмертный поднял руки в успокаивающем жесте, и ликование постепенно стихло, а подземный дворец снова быстро погрузился в тишину. После этого он продолжил: «Из бесконечной доброты своего сердца святой владыка решил выбрать тех из вас, кто обладает наилучшими способностями к культивации, чтобы даровать им техники культивации и служить рядом с ним. Все, что вам нужно делать, это молиться с искренностью и ждать прихода святого владыки». Услышав это, все во дворце тут же закрыли глаза и сложили руки перед собой в молитве. На лице Змея-16 появилось восторженное выражение, когда он передал свой голос Хань Ли и Змею-9. «Похоже, Гун Шухун придет сюда. Стоит ли нам немедленно сообщить Змею-3?» Услышав это, Хань Ли посмотрел на Змея-9 и увидел на его лице нерешительное выражение. Как раз в этот момент статуя в центре подземного дворца внезапно задрожала, и в ее глазах появились две вспышки багрового света. Тройка Хань Ли тут же обратила свое внимание на статую. «Мы приветствуем приход нашего святого владыки», — благоговейным голосом произнес ложный бессмертный, повернувшись и поклонившись статуе. Все тут же последовали его примеру, поклонившись в знак уважения и единогласно приветствуя: «Мы приветствуем приход нашего святого владыки». Хань Ли тоже слегка поклонился, но его взгляд оставался прикованным к статуе и ложному бессмертному. Мужчина складывал серию печатей, а его губы непрерывно шевелились, как будто он что-то пел. Внезапно малиновый свет в глазах статуи вспыхнул, и прямо вперед были направлены два столба красного света. Когда статуя медленно вращалась на месте, два столба красного света пронеслись сквозь толпу. Когда красный свет пронесся над Хань Ли, он ясно почувствовал, как вспышка духовного чувства на мгновение задержалась на нем, прежде чем переместиться в другое место. Довольно странным для него было то, что духовное чувство исходило от мужчины в фиолетовом одеянии, а не от статуи. Как раз в этот момент в его голове раздался голос Змея-9. Что он пытается сделать? Никакой святой владыка сюда не спускается, это просто он выпускает свое духовное чувство. Похоже, это всего лишь церемония, проводимая от имени этого так называемого святого владыки. «Гун Шухун, скорее всего, сюда не придет», — ответил Хань Ли после недолгого раздумья. Как только его голос стих, столбы красного света, прочесывающие толпу, внезапно остановились, задержавшись на двух молодых людях.
Эти двое были в восторге, и под руководством ложного бессмертного они поспешно двинулись к центру подземного дворца, вызывая по пути восхищение и зависть у тех, кого они проходили. Хань Ли мельком взглянул на этих двух мужчин и обнаружил, что, хотя они были всего лишь на стадии заложения основ, но их духовные корни и костная структура были довольно хороши. После этого два столба света продолжили просеивать толпу, спустя несколько мгновений приземлившись на худого молодого человека и элегантную молодую женщину. Хань Ли осмотрел их и обнаружил, что, хотя они и не были культиваторами, оба они обладали исключительными способностями к культивации. По мере того, как столбы красного света продолжали двигаться сквозь толпу, выбирался один человек за другим, и всем им было велено двигаться к платформе, на которой стоял ложный бессмертный. Вскоре там собралось более 200 человек. Не обращая внимания на их уровни культивации, Хань Ли видел, что эти люди были лучшими из десятков тысяч человек, собравшихся в подземном дворце, когда дело касалось способностей к культивации. Подумав об этом, он внезапно осознал. В этот момент многие прошлые наблюдения сложились в единую теорию, и он поспешно передал свой голос Змею-9 и Змею-16, чтобы сообщить им эту теорию. «Боюсь, у нас могут быть проблемы, товарищи даосы. Это не то место, где люди собираются, чтобы увидеть этого так называемого святого владыку. Вместо этого, это, скорее всего, место жертвоприношения». «Что?» Змей-9 был очень встревожен, услышав это. «Ты нашел какие-то зацепки, Змей-15? Что привело тебя к такому выводу?» — спросил Змей-16, повернувшись к Хань Ли с озадаченным выражением лица. Глава 113. Ловушка. Как и во всех подземных дворцах в других городах Красной Луны, здесь в воздухе витает стойкий запах крови, а земля уже превратилась в иньскую почву. Ясно, что это место, где регулярно убивают живых существ. Среди людей, доставленных сюда, все либо культиваторы, либо смертные, обладающие духовными корнями. Скорее всего, они будут использованы здесь в качестве жертв, объяснил Хань Ли с мрачным выражением лица. Теперь, когда ты об этом упомянул, Гун Шухун действительно культивирует законы крови. Может быть, ему регулярно требуется большое количество жертв, чтобы поддерживать свою культивацию. Предположил Змей-16, нахмурившись. Если это так, то почему они не начинают жертвоприношение прямо сейчас? Зачем им сначала проводить отбор жертв? Скептически спросил Змей-9. Я предполагаю, что тех, кто обладает самыми исключительными способностями к культивации, отбирают для того, чтобы развить их в высокоуровневых культиваторов, носящих багровые одежды, и именно они будут непосредственно служить Гун Шухуну. Чтобы эти люди не раскрыли истинную природу паломничества, на их души, скорее всего, наложено какое-то ограничение. Что касается остальных, настоящее жертвоприношение, скорее всего, начнется после завершения процесса отбора, ответил Хань Ли. Глядя на нынешнюю ситуацию, у нас еще должно быть достаточно времени, чтобы убрать этого человека и выбраться отсюда, сказал Змей-9, взглянув на ложного бессмертного. Однако, как только его голос стих, в окружающем пространстве тут же раздалось громкое жужжание. В то же время на стенах подземного дворца появилась серия переплетающихся багровых узоров, которые быстро начали распространяться, как паутина, мгновенно покрыв все стены. Эти узоры на мгновение вспыхнули, а затем распустились, как цветы, открыв бесчисленные глаза, светящиеся слабым малиновым светом. Глаза постоянно извивались, как будто это были живые существа, представляя собой чрезвычайно тревожное и ужасающее зрелище. Все были быстро освещены малиновым цветом от света, исходящего от глаз, и запах крови, проникающий сквозь воздух, мгновенно стал в бесчисленное количество раз сильнее. Увидев это, на лицах многих людей в подземном пространстве начали появляться ужасающие выражения. Змей-9 как раз собирался что-то сказать, когда раздался еще один жужжащий звук, и малиновые глаза резко засветились, выпустив лучи красного света, которые были такими же концентрированными и плотными, как дождь, охватив все подземное пространство, что сделало невозможным уклонение. Каждый луч света излучал всплески неопознаваемых колебаний закона, и тройка Хань Ли была очень встревожена этим развитием событий. Они не знали, что это за малиновый свет, но было ясно, что он не принесет им ничего хорошего. Хань Ли тут же призвал свою истинную экстремальную мембрану, а в то же время взмахнул рукой и выпустил круглое желтое зеркало и лазурный нефритовый кулон, которые мгновенно превратились в пару ореолов, один желтый и один лазурный, и оба они осели вокруг него. Эти сокровища он получил от Тухара, культиватора стадии Великого Вознесения расы Холодного Кристалла, которого он убил, и он носил их именно на случай подобных ситуаций. Змей-9 тоже отреагировал чрезвычайно быстро, сложив печать, когда вокруг него появилась серия синих волн, образуя несколько слоев, которые защищали его тело со всех сторон.
Тем временем Змей-16 призвал большой лазурный зонд, который вращался в воздухе над ним, прежде чем выпустить бесчисленные ослепительные нити лазурного света, которые опустились вниз, образуя шар лазурного света, охвативший все его тело. Что происходит? Процесс отбора еще не закончен. В глазах ложного бессмертного при виде малиновых глаз, появившихся вокруг него, промелькнуло недоумение, но прежде чем он успел поразмыслить о ситуации, сквозь воздух пронеслись бесчисленные лучи красного света. Похоже, он очень боялся этих лучей света, и он тут же открыл рот, чтобы выпустить кроваво-красный флаг, который мгновенно превратился в кровавый световой барьер, окутавший все его тело. Лучи малинового света двигались чрезвычайно быстро, в мгновение приземлившись на всех в подземном пространстве. Световые барьеры, созданные сокровищами, призванными тройкой Ханьли, не представляли собой никакого препятствия, поскольку лучи малинового света с легкостью проходили сквозь них, прежде чем исчезнуть в их телах. Увидев это, выражение лица Ханьли резко изменилось, и он тут же осмотрел свое внутреннее состояние с помощью своего духовного чувства. Однако малиновый свет бесследно исчез после того, как вошел в его тело, к его большому шоку и беспокойству. Как раз в этот момент рядом с ушами Ханьли раздалась странная вибрация. По какой-то причине его сердце внезапно начало бешено колотиться, и его пульс быстро рос. В то же время кровообращение в его теле также ускорилось в несколько раз, из-за чего все его тело стало обжигающе горячим, а магическая сила в его дантяне тоже стала нестабильной из-за бешено бьющегося сердца. На лицах Змея-9 и Змея-16 появилось встревоженное выражение, и они явно испытывали то же самое, что и Ханьли. Что происходит, что это за ужасное чувство, я не могу этого вынести, со всех сторон раздались душераздирающие вопли, перемежающиеся с глухими ударами, и тройка Ханьли оглянулась и увидела, что все смертные и низкоуровневые культиваторы, которых поразили лучи малинового света, непрерывно дрожат, а их кожа стала ярко-красной. Сразу же после этого их тела раздулись, прежде чем взорваться облаками вязкого кровавого тумана. В течение всего нескольких секунд сотни тысяч людей в округе взорвались кровавым туманом, образовав удушливое облако, которое распространилось по всему подземному пространству. Когда малиновые глаза на стенах моргнули, кровавый туман в подземном пространстве быстро сгустился, образуя серию кровавых облаков. В отсутствие всех людей, чьи тела были взорваны, подземное пространство стало совершенно пустым. В результате вокруг больше не было никаких препятствий, которые могли бы заградить обзор тройки Ханьли, и они обнаружили, что в подземном пространстве с ними находится еще 4 человека. Это были никто иные, как Змей-8 и его группа, и им каким-то образом удалось проникнуть сюда. Змей-9 и Змей-16 были очень рады это видеть. Несмотря на их разногласия, воссоединение с союзниками в опасных ситуациях всегда было хорошей новостью. С объединенными силами 7 истинных бессмертных они наверняка смогут найти выход. Ханьли быстро оглядел кровавые облака в небе, и его сердце тут же слегка упало. Яркий лазурный свет исходил от его тела, когда он задействовал всю свою магическую силу и высвободил несколько секретных техник подряд, чтобы попытаться подавить волнение в своем теле, но что бы он ни делал, его состояние не улучшалось, а пульс только ускорялся. В его теле накапливалась неописуемая сила, прежде чем хлынуть к его сердцу, в то время как его тело наполняла другая сила, заставляя его быстро расширяться. На его коже появился странный вишневый цвет, но он был крайне слабым. Заметив этот красноватый отблеск на своей коже, Ханьли тут же вспомнил, что случилось с теми смертными и низкоуровневыми культиваторами перед тем, как их тела взорвались. Такой же цвет появился и на коже всех остальных 6 членов гильдии странников, но, к их большому удивлению, на лице мужчины в фиолетовом одеянии на возвышенной платформе было мучительное выражение, что указывало на то, что он, похоже, тоже находится в таком же положении, как и они. Однако, естественно, у них не было сил обращать на него внимание. В этот момент суть ситуации уже была очевидна. Они думали, что им удалось незаметно проникнуть в подземный дворец, но на самом деле их уже обнаружил Гун Шухун, который воспользовался их планом, чтобы заманить их в ловушку в этом подземном пространстве. Чтобы не вызвать у них подозрений, он, похоже, даже был готов пожертвовать своим подчиненным ложным бессмертным. Малиновые глаза на стенах все еще непрерывно моргали, выпуская один за другим лучи малинового света, и все изо всех сил пытались уклониться, но их все равно постоянно поражали эти лучи. С каждым лучом света, который поражал свою цель, в тело цели проникала вспышка странной силы законов, еще больше ускоряя ее сердцебиение. В течение всего нескольких секунд все почувствовали, как будто их сердце вот-вот выскочит из груди, и это было чрезвычайно мучительное и паническое чувство. Из всех 7 Ханьли был единственным, кто пока держался относительно хорошо. Обладая истинным экстремальным телом, его физическое тело было намного превосходнее, чем у обычного бессмертного, и это касалось и его сердца. Хотя его пульс тоже постоянно ускорялся, пока это было для него терпимо.
На лице Змея-9 было мрачное выражение, и в этот момент он больше не пытался скрыть свою магическую силу. Он начал читать заклинание, и из его тела вылетели бесчисленные синие руны, которые переплелись, образуя тонкий защитный барьер. Барьер был довольно тонким, но он излучал всплески мощных колебаний законов воды. Лучи малинового света все еще могли проходить сквозь синий защитный барьер, но было ясно, что в процессе они значительно ослабевали. Похоже, силу законов можно остановить только силой законов, подумал Хань Ли, увидев это. Хань Ли и Змей-9 пока были в приличном состоянии, но то же самое нельзя было сказать о Змею-16. Хотя он тоже изо всех сил старался, его тело все равно неуклонно раздувалось, а кожа стала красной, как кровь, того же оттенка, что и кровь, которая неконтролируемо хлестала из его отверстий. «Мы должны найти способ выбраться отсюда», — закричал Змей-9, поднявшись в воздух полосой синего света. Змей-16 тут же последовал за ним. Хань Ли пострадал от малинового света меньше всех присутствующих, но, естественно, оставаться в этом месте ему было невыгодно, поэтому он тоже последовал за ними. Увидев это, Змей-8 и остальные тоже быстро поднялись в воздух. Во время своего подъема Змей-9 резко взмахнул рукой и выпустил синий летающий кинжал, который в мгновение ока превратился в гигантский синий клинок длиной более 30 метров. Клинок издавал звуки завывающего ветра и грохочущего грома, когда он с силой врезался в каменный потолок подземного пространства. Однако, как только синий клинок коснулся потолка, из потолка без предупреждения внезапно возникла обширная малиновая вспышка света, сформировав багровый световой барьер с бесчисленными рунами, непрерывно пульсирующими на его поверхности. Раздался громкий лязг, как будто гигантский синий клинок ударился о металлическую стену, и багровый световой барьер остался совершенно невредимым, даже не дрогнув от силы удара. Увидев это, выражение лица Змея-9 резко изменилось. Как раз в этот момент из тела Змея-16 вырвался черный шип, окутанный черным светом, и в его глазах появился взволнованный взгляд, когда он выпустил изо рта струю кровяной эссенции, которая в мгновение ока исчезла в черном шипе. Черный шип тут же ярко засиял, быстро вращаясь, и на его поверхности появились бесчисленные крошечные руны, а также дуги черных молний под аккомпанемент грохочущих раскатов грома. Пространство в потоке черных молний сильно дрожало, и в воздухе даже появились черные пространственные разломы. Глава 114. Одна жизнь за другой. Вперед! Воскликнул Змей-16, указывая пальцем. Черный шип с ревом сорвался с места, превратившись в черную молнию, и с сокрушительной силой ударил в багровый световой барьер. Почти одновременно с этим, по воле Змея-9, на поверхности синего клинка появились круги рун, и лезвие засияло ослепительным светом. В то же мгновение удары кулаков Хань Ли обрушились на багровый барьер. Раздался грохот, свет на поверхности барьера замерцал, поверхность его прогнулась, но он все еще не поддавался. В этот момент багровые узоры на стенах начали спускать ослепительный свет, сопровождаемый странным булькающим звуком. Огромное кровавое облако в воздухе забурлило и закружилось. Из него вырвались длинные струи кровавого тумана, разлетевшиеся во все стороны и впитавшиеся в багровые узоры на стенах. В мгновение ока облако исчезло без следа, оставив подземное пространство еще более пустым и огромным. Багровые узоры на стенах стали вдвое толще, а тревожные малиновые глаза выпучились, широко раскрывшись, создавая еще более ужасающее зрелище. Одновременно с этим, к ужасу Хань Ли и остальных, багровый световой барьер, защищающий потолок подземного пространства, также стал намного толще и плотнее. Черный шип и синий клинок отбросил назад, а Хань Ли отшатнулся под воздействием мощной отталкивающей силы, с изумлением глядя на происходящее. Прежде чем они успели что-либо предпринять, окружающие малиновые глаза засияли еще ярче, и все подземное пространство мгновенно окуталось ослепительным малиновым светом, превратив его в кровавый мир. Хань Ли нахмурился, ясно ощущая, как еще более мощная сила законов непрерывно проникает в его тело через малиновый свет, заставляя его сердце биться еще быстрее. Даже с его невероятной физической конституцией он начал испытывать трудности. В ответ на это внезапное изменение событий Хань Ли немедленно активировал искусство происхождения Большой Медведицы. На его груди и животе появились 7 точек звездного света, а все его тело окуталось слоем звездного сияния. В то же время его мышцы, кости и сухожилия значительно укрепились, а над его сердцем возник слой звездного света, и его пульс, наконец, немного замедлился. Состояние Змея-9, напротив, с каждой секундой ухудшалось. Он тут же сложил печать, и из его тела вырвался черный свет, который быстро расширился, превратившись в старика в черной мантии, все тело которого было окутано ослепительным синим светом. В синем свете танцевали бесчисленные синие руны, излучающие мощные колебания силы законов. Сразу же после этого Змей-9 сложил еще одну печать и взмахнул рукой, и весь синий свет, исходящий от тела старика в черной мантии, мгновенно устремился к нему.
В результате защитный барьер, образованный силой законов вокруг Змея-9, мгновенно стал вдвое ярче и снова смог отразить приближающиеся лучи малинового света. К несчастью для Змея-16, у него не было такого сильного тела, как у Ханли, и не было силы законов, которой он мог бы защитить свое тело. Его лицо стало смертельно бледным под безжалостным натиском малинового света. Потоки силы законов, которые постоянно становились все мощнее, врывались в его тело и превращались в странную силу, которая яростно атаковала его сердце. Его сердцебиение продолжало быстро ускоряться, пока в его груди не раздался глухой стук. Кровь хлынула из его рта вместе с множеством фрагментов органов, и он тяжело упал на землю. Черный шип также упал на землю, став тусклым и безжизненным. На лице Змея-16 появилось отчаянное выражение, когда он протянул руку, пытаясь ухватиться за что-нибудь, но его тело внезапно раздулось, как шар, а затем взорвалось, превратившись в облако кровавого тумана, испускающее невероятные колебания духовной силы. Его тело и зарождающаяся душа взорвались одновременно под воздействием силы законов крови. Облако кровавого тумана, в которое взорвалось его тело, тут же разделилось на несколько десятков струй, как будто его кто-то направлял, и исчезло в окружающих стенах, впитавшись, как и предыдущее кровавое облако. Все это произошло в мгновение ока, и как только кровавый туман, образованный телом Змея-16, впитался, сила законов, которая струилась по всему пространству, снова значительно возросла. Хань Ли снова услышал стук своего сердца, но не запаниковал, а сделал глубокий вдох и закрыл глаза. Будучи небесным бессмертным, он прекрасно разбирался в человеческом теле, а сердце было основой тела, поэтому, естественно, он очень хорошо понимал этот орган. Звук его сердцебиения не становился все громче и быстрее. Вместо этого в нем был какой-то ритм. В тот момент, когда взорвалось тело Змея-16, Хань Ли что-то понял. После гибели Змея-16 из носа и рта Змея-9 хлынула кровь, а его лицо становилось все бледнее и бледнее. Он явно уже понял, что увеличение силы законов, струящихся по этому пространству, напрямую связано со смертью Змея-16. К этому моменту он уже извлек всю силу веры и силу законов из своего аватара земного божества, но этого все еще было недостаточно, чтобы отразить силу законов, содержащуюся в малиновом свете. Он чувствовал, что его сердцебиение уже ускорилось до пределов физической выносливости его тела. «Я не могу умереть здесь». Яростно кричал Змей-9 в своем сердце, но не мог издать ни звука. Защитный барьер вокруг него постепенно тускнел, и в его глазах появилось отчаяние. Внезапно, казалось бы, из ниоткуда, кулак пробил защитный барьер вокруг него и ударил его в спину. Кулак высвободил поток силы, который проник в его тело и подействовал на его сердце. Приложенная сила была просто гениальной, содержа в себе определенный темп, который мгновенно нарушил частоту его сердцебиения. В результате большая часть разрушительной силы, которая проносилась по его телу, мгновенно рассеялась. Он открыл рот и непроизвольно выплюнул полный рот крови, но его цвет лица уже значительно улучшился. Он обернулся и увидел, что позади него стоит Хань Ли, медленно отводя кулак. Он не мог понять, как Хань Ли удалось противодействовать воздействию силы законов одним ударом, но все же благодарно кивнул ему. Внезапно малиновые глаза на стенах по какой-то причине начали медленно закрываться, а малиновый свет, наполнявший все подземное пространство, быстро угас. Однако багровые узоры на стенах остались, как и световой барьер, защищающий потолок. Несмотря на это, пульс Хань Ли и Змея-9 вернулся к норме, и после этого изнурительного испытания они оба глубоко вздохнули с облегчением. Вдалеке с неба спустилась фигура, это был никто иной, как Змей-8. Однако все его тело было залито кровью, и он, похоже, был в ужасном состоянии, явно сильно пострадав во время этого испытания. Однако то, что он вообще смог дожить до этого момента, ясно указывало на то, что сила законов, которой он обладал, также была довольно особенной. Помимо них троих, в этом огромном подземном пространстве не осталось других выживших, и в воздухе витал тошнотворный запах крови и разложения. Хань Ли и Змей-9 были слишком заняты, чтобы следить за ситуацией вокруг, поэтому они не заметили, что стало со Змеем-8 и его группой. Очевидно, Змей-8 и остальные тоже сделали все возможное, чтобы вырваться из этого пространства, но безуспешно, и все, кроме Змея-8, погибли, а это означало, что за этот короткий промежуток времени пали 4 бессмертных. Более того, мужчина в фиолетовой мантии на возвышении в центре малинового пространства также исчез, оставив после себя только большой кроваво-красный флаг, который слабо светился духовным светом. Хань Ли вовсе не радовался гибели мужчины в фиолетовой мантии. Вместо этого он слегка нахмурился, и на его лице появилось мрачное выражение. Было очень вероятно, что именно Гун Шухун устроил эту ловушку, и то, что он был готов пожертвовать одним из ложных бессмертных, служивших ему, только для того, чтобы заманить Хань Ли и остальных в это место, ясно указывало на то, насколько он был полон решимости убить их. Пока эти мысли проносились в голове Хань Ли, он принял несколько пилюль, чтобы помочь себе восстановиться.
Он не был настолько наивен, чтобы думать, что Гун Шухун оставит их в покое после этой неудачной попытки уничтожить всю их группу. Приняв несколько пилюль, Змей-9 тоже немного оправился и поспешно сложил кулак в знак благодарности перед Ханли. «Спасибо, что спас мне жизнь, Змей-15. Сказать, что я благодарен, ничего не сказать». После этого он поманил к себе старика в черной мантии, стоявшего рядом с ним, который быстро уменьшился и исчез в его теле в виде полосы черного света. Ханли уже заметил аватара земного божества, которого выпустил Змей-9, но его выражение лица осталось неизменным, и он равнодушным голосом ответил: «Не стоит благодарности, товарищ Даос Змей-9. Мы все в одной лодке, поэтому я просто сделал то, что должен был». Он не только узнал аватара Змея-9, но и сражался с ним ранее. Это был никто иной, как аватар патриарха Лукуня, который сопровождал Хань Цу на остров Темной Завесы. По странному стечению обстоятельств, Лукунь был не только низкоуровневым членом гильдии странников, но и находился здесь с той же миссией, что и Ханли. В этот момент к ним подлетел Змей-8 и приземлился рядом с Ханли и Змеем-9 с кривой улыбкой на лице. Похоже, мы все это время были на шаг позади Гун Шухуна. Какой же он безумец, что жертвует столькими культиваторами и смертными только ради собственного совершенствования, сквозь стиснутые зубы выплюнул Змей-9. Сейчас не время обсуждать такие вопросы. «Нам следует сосредоточиться на том, чтобы сначала найти выход отсюда», — сказал Ханли, осматривая окрестности. Как только его голос затих, внезапно раздался зловещий хохот. «Я не думал, что вы трое сможете выжить. В гильдии странников действительно нет недостатка в выдающихся культиваторах». Сразу же после этого возвышение в центре подземного пространства с грохотом обрушилось, открыв огромную дыру. Из дыры вырвалось кровавое облако, которое рассеялось, явив три фигуры, одна из которых была никто иной, как старик в фиолетовой мантии, который устроил засаду на троицу Ханли в городе Небесной Воды. Двое других также были одеты в фиолетовые мантии с вышитыми на них символами багровой луны, и один из них был мускулистым мужчиной средних лет с густой бородой на лице, а другой — отвратительной молодой женщиной в черном платье, с кожей черной, как котел, и плоским, практически лишенным черт лицом. Судя по их аурам, все трое были истинными бессмертными, причем у мужчины средних лет была самая сильная аура из всех троих, и он, похоже, был лидером этой троицы. Мужчина бросил зловещий взгляд на троицу Ханли с холодной улыбкой на лице. Глава 115. Снова битва с Чжоу Ву. Этот мальчишка каким-то образом сумел прорвать мое пространство кровавого света в городе Небесной Воды. «Я думал, ему просто повезло, но, похоже, у него есть в рукаве несколько особых трюков», сказал старик в фиолетовой мантии, указывая на Ханли и слегка прищурившись. «Похоже, он тебя заинтересовал, Чжоу Ву. В таком случае я оставлю его тебе, а мы позаботимся о двух других», сказала отвратительная женщина в черном грубым и скрипучим голосом. «Меня это вполне устраивает», усмехнулся в ответ Чжоу Ву. Пока три культиватора в фиолетовых мантиях разговаривали друг с другом, троица Ханли с мрачными лицами оценивала их. Все трое были ложными бессмертными на ранней стадии истинного бессмертного, поэтому в целом они уступали в силе троицы Ханли, но, помимо Ханли, Лукунь и Змей-8 получили серьезные ранения. Если здесь разразится битва, она, скорее всего, будет довольно изнурительной. Эти трое, должно быть, остальные три подчиненных Гун Шухуна ложные бессмертные, сказал Змей-8 Ханли и Лукунью через голосовую передачу. Это очень странное место. «Боюсь, что если мы задержимся здесь слишком долго, нас могут ждать еще более неприятные сюрпризы», ответил Ханли, быстро оглядывая багровые узоры на окружающих стенах, которые к этому моменту немного померкли. «Мы должны как можно быстрее закончить эту битву». «Сейчас не время сдерживаться», — сказал Змей-9. Едва он закончил говорить, как троица культиваторов в фиолетовых мантиях уже бросилась на них. Внезапно перед троицей Ханли возникли пространственные колебания, и появились сотни малиновых лезвий света, которые устремились прямо на них. Ханли сделал полшага назад, затем отдернул кулак и нанес мощный удар. Мощный поток силы мгновенно пронесся по воздуху, сопровождаемый звуками, подобными падению дождя на банановый лист. Все приближающиеся малиновые лезвия света мгновенно остановились, а затем взорвались, превратившись в бесчисленные малиновые точки света. Прежде чем свет успел угаснуть, троица Чжоу Ву уже разделилась и полетела к противникам, которых они выбрали для себя. На лице Змея-8 появилось мрачное выражение при виде крепкого мужчины средних лет, который приближался к нему, и у него не было времени залечивать свои раны, поэтому он быстро сложил печать. Вокруг него вспыхнул свет, а затем из его тела вырвалась полоса ослепительного лазурного света, которая быстро расширилась, образовав рядом с ним худого мужчину в белой мантии. Мужчина в белой мантии был довольно похож на Змея-8, но кожа на всем его теле была зеленой, и он был окутан слоем лазурного света.
Это был никто иной, как аватар земного божества Змея-8. Как только аватар появился, он сразу же встал перед Змеем-8, затем открыл рот и резко вдохнул. В одно мгновение со всех сторон поднялись свирепые порывы ветра, которые закружились, образуя белый вихрь в форме трубы, который устремился ему в рот, заставляя его живот быстро расширяться. Затем он открыл рот и выпустил лазурную волну энергии, видимую невооруженным глазом, которая быстро превратилась в лазурного ветреного дракона высотой более 30 метров. На лице крепкого мужчины при виде этого появилась холодная усмешка, и он даже не стал ничего предпринимать, а просто ударил кулаком прямо вперед. В то же время на его кулаке появилась зловещая белая костяная рукавица, по поверхности которой пробежал духовный свет, и была выпущена огромная проекция кулака, устремившаяся прямо на лазурного ветреного дракона. Раздался оглушительный грохот, когда лазурный ветряной дракон и гигантский кулак взорвались одновременно, и бесчисленные лазурные лезвия ветра разлетелись во все стороны. Раздался ряд громких ударов, когда лезвия ветра прорезали в земле, стенах и окружающих каменных колоннах чрезвычайно глубокие борозды, как будто они были сделаны из тофу. После этого первого столкновения тело крепкого мужчины окутало слой слабого малинового света, и он бросился прямо в лезвие ветра, продолжая приближаться к Змею-8. Лезвия ветра одно за другим быстро ударяли в малиновый свет на его теле, но не могли причинить ему никакого вреда. Змей-8 стиснул зубы и вместе со своим аватаром земного божества взмыл в воздух, чтобы встретить своего противника. Тем временем, после ожесточенного столкновения с Лукунем, отвратительная женщина в черном отлетела назад, все ее тело было окутано облаком плотного черного тумана. Однако прежде чем она успела опуститься на землю, ее брови внезапно слегка нахмурились, и в воздухе под ее ногами во вспышке черного света возник цветок лотоса, образованный черным туманом. Она легко ступила на черный цветок лотоса, затем снова подпрыгнула и опустилась в другом месте. На том месте, где она изначально собиралась приземлиться, кровь, скопившаяся на земле, внезапно забурлила и заколыхалась, и во вспышке света появился черный силуэт с синим длинным мечом в руке. Это был аватар земного божества Лукуня. Выражение лица Лукуня слегка помрачнело при виде своей неудачной скрытной атаки, и он позвал свой аватар земного божества, чтобы вместе атаковать женщину. Недалеко от них Чжоу Ву с холодным взглядом наблюдал за Хань Ли и холодным голосом сказал: «Я знал, что у тебя есть несколько трюков в рукаве, но не думал, что ты тоже небесный бессмертный. Кровавой марионетке, которую я сейчас совершенствую, как раз не хватает сосуда, так что твое истинное экстремальное тело идеально подойдет для этой роли». Хань Ли никак не отреагировал на это, лишь слегка подняв кулаки в знак вызова. Веки старика в фиолетовой мантии слегка дрогнули при виде этого, и в его глазах промелькнул холодный убийственный умысел. Внезапно он перевернул руку, и над его ладонью во вспышке черного света появилась темно-фиолетовая чаша. Внутри чаши непрерывно вспыхивал и струился красный свет, как будто она была наполнена свежей кровью. Когда Чжоу Ву начал читать заклинание, красный свет в чаше значительно усилился, и если раньше он только слегка рябил, то в мгновение ока забурлил, как кипящая вода, и начал яростно кружиться внутри чаши. Если бы кто-то внимательно присмотрелся, то увидел бы в красном свете вереницу мученических призрачных лиц, которые отчаянно пытались вылезти из чаши, как будто пытаясь спастись. По воле Чжоу Ву чаша испустила ослепительное сияние, и из нее хлынуло огромное количество крови, образовав огромную волну крови, которая охватила огромную площадь и устремилась прямо на Хань Ли. В воздухе мгновенно повис тошнотворный запах, а по подземному пространству непрерывно разносились жуткие завывания. Как будто вся эта область внезапно погрузилась в подземный мир, и все культиваторы и смертные, которые только что погибли здесь, вернулись с мщением, чтобы вдоволь излить свою обиду и жажду убийства. Хань Ли слегка нахмурился, ощутив интенсивную инскую ауру внутри волны крови. Щелчком запястья он выпустил круглое желтое зеркало, и с его поверхности вырвался поток желтого света, образовав вокруг Хань Ли кольцевой световой барьер. Как только световой барьер появился, волна крови тут же обрушилась на него. Желтый световой барьер неровно задрожал, но быстро снова стабилизировался. Однако в следующее мгновение раздалось громкое шипение, и с поверхности светового барьера поднялись большие клубы дыма, как будто волна крови вот-вот расплавит его. В то же время желтое зеркало, висевшее в воздухе, также начало неконтролируемо дрожать. Внезапно раздался громкий треск, и круглое зеркало разлетелось на куски, упав на землю и полностью потеряв свой блеск. Без желтого светового барьера на своем пути волна крови хлынула вперед и в одно мгновение затопила Хань Ли. Хань Ли почувствовал, как будто погрузился в чрезвычайно вязкое море крови, и его движения в результате этого сильно ограничились. Его истинная экстремальная мембрана все еще слабо светилась, даже будучи пропитанной окружающей его кровью, но он ясно чувствовал, что мембрана постоянно загрязняется какой-то разъедающей силой. В море крови вокруг него непрерывно плавали жуткие фигуры, и независимо от возраста или пола, все они, казалось, жаждали крови Хань Ли, бросаясь на него со всех сторон с лицами, искаженными яростью и кровожадностью. В ответ Хань Ли выбросил руки вперед, мгновенно выпустив бесчисленные кулаки проекции, которые уничтожили около 100 ближайших к нему фигур.
В то же время его тело покрылось слоем золотой чешуи, и он заметно вырос, готовясь выпрыгнуть из моря крови. «Тебе не уйти», — усмехнулся Джоу Ву, и его рука засияла малиновым светом, а затем он ударил ладонью по чаше перед собой. Из чаши мгновенно вырвались бесчисленные руны и исчезли в море крови вокруг Хань Ли. Кровь вокруг Хань Ли тут же забурлила, быстро вращаясь в определенном направлении, а ее температура начала стремительно расти, как будто ее кипятили на открытом огне. Вскоре температура крови стала сравнима с температурой расплавленной лавы. Внутри раскаленного кровавого вихря тела Хань Ли начало неустойчиво раскачиваться, а слой золотой чешуи на его коже начал принимать ярко-красный оттенок. Более того, море крови вокруг него рвало его на части со всех сторон, не давая ему сбежать. На его лице появилось холодное выражение, когда он сложил печать, и тут же раздался чистый крик, когда сущность огненного ворона вылетел из его тела, а затем превратился в слой серебряного пламени, окутавший его со всех сторон. Благодаря этому слою пламени вся раскаленная кровь держалась на расстоянии. Более того, под воздействием поразительной жары, испускаемой серебряным пламенем, кровь вокруг Хань Ли быстро испарялась. Вскоре вокруг него образовался вакуум, и море крови больше не могло сковывать его движение. «У меня нет времени тратить его на тебя здесь», — холодным голосом произнес Хань Ли и прыгнул прямо вверх, и вся кровь над ним мгновенно расступилась перед защитным барьером, образованным сущностью огненного ворона. Выпрыгнув из бурлящего кровавого вихря, Хань Ли тут же нанес мощный удар прямо в Чжоу Ву. Чжоу Ву был сильно встревожен этим внезапным поворотом событий и поспешно сложил печать, после чего чаша перед ним мгновенно увеличилась в несколько раз по сравнению с первоначальным размером. В то же время руны на поверхности чаши ярко засияли, и она выпустила несколько черных ореолов, расположившись прямо на пути кулака Хань Ли. Раздался оглушительный грохот, когда кулак Хань Ли мгновенно разбил черный свет, исходящий из чаши. В то же время на поверхности чаши появились несколько трещин, и она быстро вернулась к своему первоначальному размеру. Чжоу Ву сильно задрожал и глухо застонал, а из уголков его губ потекла кровь. Он убрал чашу и дрожащими пальцами погладил трещины на ее поверхности, а его глаза были полны шока, когда он пробормотал: «Невозможно!» Прежде чем он успел что-либо сделать, раздался пронзительный визг, и серебряный огненный ворон, оставляя за собой след из серебряного пламени, стремительно полетел на него, как скоростная стрела. The hour of the blood moon is upon us. Tonight, we claim our destiny. Attack!